Вот так труден и тернист путь через лес к Кучинскому водохранилищу. Да, сегодня решил немножко прогуляться на природе, побыть. Тепло достаточно, дождей уже нет, но видны их последствия. Вот такие вот лужи. Дорогу, конечно, размыло сильно. В принципе, в этом месте лужи были всегда. Не первый раз я тут хожу в этом году, и все время тут были какие-то лужи, но сейчас они стали еще больше. Еще больше луж, еще более труднее стало ходить. Ну, народ вот даже на велосипедах как-то умудряется тут ездить. Так что, в принципе, можно и пройти, и проехать. Вот. Проблемы нет никакой. Смотрю, папоротники уже вовсю распустились, крапива. Все это будет еще больше. Они маленькие были, сейчас пошли в рост. Лошадиные следы не первый раз уже вижу, свежие абсолютно. То есть тут на лошадях ездят. Собачьи следы, тут с собачками часто гуляют. Дошел до перекрестка, вот такой вот перекресточек. Нетрудно его найти. Сразу в глаза бросаются тут какие-то домики, кормушечки для птиц, для белочек. На таком вот перекрестке располагаются. Ну и можно вот двинуть, например, в эту сторону и пройти уже до Кучинского водохранилища.
вековые просто не охватить. Вот стою, такое деревце, его просто руками невозможно. Тут до человека 3 должно его обхватывать. Большое дерево. Борщевик тут знатно покосили у дороги. К сожалению, он встречается в Подмосковье и здесь, около Учинского водохранилища тоже. Рыбачат тут, вот рыбачки сидят вдоль берега, уже не первых вижу. Ну вот сидят, пожалуйста. Что-то ловят. Но рыбка тут плещется, я видел. Цапля приземляется. Погодка разгулялась, к сожалению, только сейчас, в 6 часов вечера, когда уже домой идти пора. Так что подвожу я итоги своей прогулки. В общем-то, достаточно далеко прошел, на этот раз дальше, чем в прошлый. Обещал я такой более подробный видеообзор. В общем-то, в принципе, он удался. Я снимал достаточно много. Хотя был очень сильный ветер весь день, волны большие на водохранилище. И этот ветрило не давал мне записать нормальный звук. Так что придется, наверное, музычку подкладывать или какими-то шумами обойтись. В общем, посмотрим, как там будет дела со звуком. Но ветрило был, будь здоров, даже накапывал дождик, поэтому погодка сегодня нелетная была, если честно. Вот.